А ветер деревья беззвучно колышет, сдувает снежинки, снег падает с крыши. Чуть тронул кустарник, березу потрогал, а сердце в молчании слушало Бога. А сердце следило, как дышит Всевышний, вот тот, кто неслышного снега не слышней, кто легче легчайшей чуть видимой дрожи, вот тот беззащитный, который все может, вот тот, кто не просит, а дарит нам силы. И слушало сердце, и сердце следило, и двигалось сердце по Божьему следу, за тем, кто невидим, за тем, кто неведом, за тем, кто деревья беззвучно колышет, сыпая снежинки нечаянно с крыши. И ничего не надо впредь, лишь слушать, лишь только слушать и смотреть вам в души. Мои деревья, облака и птицы, часы ли, годы ли, века, пусть длится. Все планы сводятся к нулю, все в суе. Мне б только говорить люблю, люблю я. Любовь, как жизнь, не знает дна и края. Какая тишь и глубина какая. Душа у цели и опять дорога. Любви вовек не исчерпать, как Бога. Попробуй-ка, останови дыхание. Все творчество мое в любви признание.